Президент США Дональд Трамп заявив 27 квітня, що на його думку президент України Володимир Зеленський готовий поступитися Кримом Росії в межах угоди про припинення вогню в російсько-українській війні. О, я думаю, що так сказав Трамп журналістам у штаті Нью-Джерсі, коли його запитали, чи вважає він, що Зеленський готовий віддати Крим попри те, що президент України неодноразово заявляв, що ніколи цього не зробить. Українські дипломати б'ють на сполох, говорять про те, що це призведе mm -hmm. до хаосу та руйнує взагалі поняття міжнародної політики та територіальної цілісності не тільки України, а й інших держав. Тож чому... Крим Америка висуває як предмет торгів, і чим це небезпечно? Будемо говорити з заступником голови меджлісу кримсько-татарського народу Ільма Омеров з нами є вже на прямому зв'язку. Слава Україні! Я дякую, що долучаєтеся. Юрій, слава добрий вечір. А, пане Ільмі, скажіть, будь ласка, на вашу думку, чому зараз Крим в? Америка ну, просто намагается как товар продать на рынке. Извините за такие грубые фульму... формулювання. Рим ⁇ это такой кусочек земли, который часто таких эпизитов заслуживает или получает. Он очень красивый, очень ценный, очень нужный всем почему-то кусок земли. В очередной раз захватила его Россия в 2014 году. Полномасштабная война началась в 1922. Крым оккупирован посильнее, чем другие регионы, которые заняты Россией на территории Украины. Крым это часто был уже в истории. С него начинались какие-то события, на нем заканчивались. Видимо, и это в истории останется как событие, которое началось с Крыма и завершилось тоже Крымом. Я убежден, что Крым вернется в состав Украины. Я хочу, чтобы это так было. А на вашу думку, чему для России так важно, чтобы Америка вызнала Крым российским? Ну, Америка – это государство номер один в мире. Для всех важно мнение Америки всегда. И для России тоже. Но Америка, вспомните последние месяцы, сколько обещала Украине. Будем помогать столько, сколько надо. Будем пом помогать столько долго, сколько это понадобится. Все самое лучшее вам. F-18. Сотнями будут летать над вашим небом и защищать вас от россиян. А сейчас он говорит, почему, не имея достаточно сил, Зеленский ввязался в эту войну. Ввязался бы он или нет, большой вопрос, если бы не было обещаний Байдена, если бы не было обещаний с Европы. Вот это все вместе взятое навевает на некоторые на какие-то более серьезные мысли. Что вообще в мире происходит? Мир с ума сошел. Может, человек имеет право быть сумасшедшим, но не надо сумасшедшего выбирать президенты. Потом они творят вот такие вещи, которые Трамп творит сейчас. Пане Эльмине, скажите, пожалуйста, на вашу думку, наследки, если все-таки... В администрации американского президента пристануть на хотелке Москвы и признают Крым российским. Что, что это будет означать? Какие это будет иметь последствия? Это будет прецедент, который тут же начнет в мире повторяться. Китай сразу окажется на Тайване, скажет, это моя земля, я ее завоюю, и мне никто ничего не скажет. Почему Путину можно, а мне нельзя? Соединенные Штаты нападут на Гренландию, на Данию. И тоже будет говорить, почему там можно, а мне нельзя. Это будет серьезнейший прецедент по переделу мира. Порядок в мире может измениться очень сильно. Фантазировать на эту тему не хочу, но обозначить, что это уже произошло. Или вот-вот произойдет изменение правопорядка, который худо-бедно работал до сих пор. 91 1991 -го года границы утверждались между соседями, между разными странами, между разными конфликтами, входили в их рассмотрение и выходили из них. Последнее Украина подписала, если не ошибаюсь, в 1994 году это про керченский пролив там что-то подписывали а вообще границы 91 -го года признаны во всем мире это было грандиозное изменение мира но уже после того как мир перенес пережил залезал раны надо вот сейчас снова идти по этому же пути я иногда шучу, если бы средства, которые тратит сейчас Украина, Россия и другие страны на вот эту войну, на нашу, которая происходит сейчас, если бы их пустили на благие дела, Россия могла бы газифицировать всю свою территорию. У него больше половины не газифицировано. Если бы он пустил на благие дела, сейчас Украина была бы супердержавой. А мы тратим на войну. То есть закапываем в землю, портим отношения, умираем, убиваем. Но всегда же есть вопрос, кто виноват. Виноват тот, кто находится на чужой земле. Русские вошли к нам, не мы к ним. Не под Москвой погибают сейчас российские солдаты, а под Киевом. Поэтому пусть думают, еще немножко время есть. Колишній міністр закордонних справ України Пан Клінкін сказав, що якщо Америка визнає Крим російським, це може стати прологом до внутрішнього хаосу від дискусій про сенсі війни до тиску на кримських татар. Ви розглядаєте такий варіант внутрішньої дестабілізації, і, взагалі, тоді що буде відбуватися на півострові? Тяжелый вопрос. Начинаешь представлять, всегда представляется что-то ужасное. Он настолько милитаризован, настолько за, запичкан, напичкан войском и вооружением, что просто так там ничего не произойдет. Ну, например, в втором году, когда напала, не, в четырнадцатом году, когда напала Россия на Симферополь, Два основных здания Совета Министров и Верховной Рады раз... заняли. Какие-то непонятные люди, без шевронов, без опознавательных знаков там и так далее. Тогда Путин сказал, это не мы. Хотя на самом деле это были грушники российские. И кто-то из представителей Черноморского флота. Я ж тут не досказав? Ні, ні, так, у нас тут трошки е, зв'язок затримав, затримався. Е, скажіть, е, станом на зараз можливо, ви володієте більше інформації, як, я зараз, як зараз життя в тимчасово окупованому півострові Крим, і е, що зараз, як себе поводить окупаційна влада по відношенню до місцевого населення, яке має проукраїнську позицію, а також до корінного народу е, Криму? Ну, вот так отвечу. В Крыму формально или фактически существует два мира. Один мир крымско-татарский, другой мир русский. Некоторая часть украинских друзей, сторонников Украины, они всегда были вместе с нами. И в Крыму удалось построить какую-то Формулу жизни вот на два мира. Один 13% населения составляют крымские татары, живут они в одном, в другом подавляющее большинство населения, которые называют себя русскими, они тоже живут в Крыму и параллельно жизнь как бы идет. Это опасное существование, но оно по факту было. Сейчас нарушено немножко крымских татар. Как бы такое самостоятельное направление не, не получается. Россия недостаточно демократична, недостаточно гибка, чтобы регулировать какие-то вещи на ходу. У них все должно быть по методичке, все должно быть по приказу, и ни шага влево, ни шага вправо делать нельзя. Что делают оккупанты? Ну, Во-первых, они создали условия для того, чтобы крымские татары уезжали, и многие из нас, к сожалению, уехали. Некоторых как нас вывезли, обменяли, освободили. Еще категории есть, которые сидят, их не освобождают, их не отпускают. Не рассматривают никакие обменные возможности, варианты возвращения на родину или освобождения с тюрьмы. А... В этой ситуации... Татар. Два, два примера приведу. У крымских татар есть единственный сохранившийся в мире ханский дворец. Это заповедник крымского значения, подчиняется Симферополю. У него 30 с лишним объектов, большой заповедник. Основной объект считается, конечно, ханский дворец, ханский палац. Новые хозяева, так попробую их назвать, новые хозяева решили провести ремонт ханского дворца. Разбили крышу, выбросили куда-то черепицу, сложили под, в морозы она рушилась, вся развалилась. Короче, она им не пригодилась больше. Всякие балки, страпила, на которых эта черепица должна лежать, убрали с крыш, залили бетоном. И черепицу привезли из Испании, достаточно дорогую, но хвастаются теперь. Собирает из крымских татар каких-то стариков вводят и настраивают их против нас, тех, которые критикуют эту ситуацию. Почему мы ее критикуем? Они же ремонт сделали. На самом деле они сделали ремонт там, где должна была быть реставрация. Реставрация – это сохранение объекта для дальнейшей эксплуатации или использования как-то, ну, в общем, а ремонт — это ремонт, который все мы знаем, заменять материалы и так далее. Вот теперь после того, как заменили материалы, из которых построен дворец, он перестал быть интересен ЮНЕСКО. По сути, Россия убивает культурные в острову. Ну, убивает и культурные и людей. И людей. Тут зв'язку з цією заявою Дональда Трампа про те, що, мовляв, український президент готовий віддати український Крим Росії. Росіяни знову попросувають цей наратив про те, що Союз подарував Крим Росії. Що ви про це можете сказати? Ну, чому Крим Україні. Об этом много раз говорилось. Они пытаются часто говорить, что Крим подарили Росію. Ні, Росія. Советский Союз подарил Под... Украине. Да, Радянский Союз не вот подарил в Крыму Украине. Да, это делалось по законам того времени в Советском Союзе для того, чтобы по их взгляду как-то изменить отношение к Крыму из Украины, направить туда Днепровскую воду и переселить туда население. Это же все происходило после 1944 года. В 1944 году крымских татар выслали. В 1945 ну так называемая победа России в войне. Я специально говорю это с иронией, что это Россия тоже приписала себе победу в войне. Здесь ложь на лжи и даже когда что-то хочешь сказать, сразу несколько мыслей в голове крутятся, не успеваешь их, на них среагировать. То ну, складається так, що цю риторику росіяни через волця передають Трампові, які можуть бути використані Україною контраргументи, аби показати справжній стан речей і наскільки Україна вкладала в розвиток Криму, коли мала над нею фактичний контроль? Ви знаєте, вкладала, построїла северокримський канал, підняла сільське господарство. Но это не главное. Об этом вообще речь не должна идти. У каждой земли есть свой хозяин, у каждой земли есть народ, который на этой земле сформировался, вырос и оставил свои всякие наследия и так далее. В Крыму эта земля принадлежит крымским татарам. Крымские татары коренной народ Украины, который сформировался в Крыму и претендует на автономию в составе Украины крымско-татарскую национально-территориальную автономию. Если этот вопрос не будет решаться и теперь, ну, после освобождения, допустим, и останется в будущем, то Крым мы можем и не удержать. Если бы 15, 20, 25 лет назад, когда мы только начали возвращаться из Средней Азии, из разных регионов, где жили в высылке, начали возвращаться в Крым, нас же тоже не ждали. Мы начали ехать, нам противодействовала крымская власть как могла. Очень часто сейчас они хвастаются, говорят, мы построили, вернее, выделили крымским татарам 40-45 тысяч земельных участков, чтобы они строили дома. Да нет же, на самом деле не так было. На самом деле в 89-м мы начали захватывать земли, в 94-м начали оформлять эти земли. Пять лет где был народ, как вы думаете? Он был сначала в землянках, потом в подвалах, потом в недостроенной части дома, потом они этот дом построили и начали, только начали жить по-человечески. И в 2013 году мы отмечали как бы, этап, который называется «Возвращение народа на родину» по большому счету завершен. Не завершен, а на такой стадии находится, когда можно говорить, в Крыму 400 тысяч крымских татар, они восстановлены в правах, у них есть своя форма государственности, как Автономия в составе Украины. Украина поддерживает эту форму государственности. И Вы еще хотели додать, Украина подтверждает такую форму государственности и. Я выпучаюсь, у меня бывает иногда из-за парки... Из Паркинсона. Ну, Украина. У нас взаимоотношения сейчас достаточно хорошие. Я бы не сказал, что чувствуются какие-то проблемы, если уйдут русские украинцы. В этот раз я уверен, решат вопрос таким образом, как его надо решить. Пане Ільмі, я вам дякую, що ви знайшли час та можливість долучитися до нашого ефіру. Бажаю вам здоров'я та спокійного вечора. Нагадаю, з нами був Ільміо Умеров, заступник голови Міджлісу кримсько кримськотатарського народу. Дякую вам. Я вам теж дякую.